Бывает иногда, типа, в жизни грустная ситуация происходит, и тут ты выпускаешь видосики, так что, да. Привет, друг, с тобой Глебовский. Я просто решил не слишком заморачиваться с студией. В какой-то момент хочется, конечно же, вот там, выйти куда-нибудь, просто записать, даже через телефон, неважно. Как видите, дождь, природа, обстановка, вышел просто к себе на улицу, ну и далее. Как обычно, будем сегодня обсуждать разного понемногу. Начну с того, что как минимум у меня не состоялась поездка в Калининград. Я отказался от ВШЭ взамен курсов. Так что сейчас целюсь на курсы по саунд-дизайну, как минимум это Skillbox. По поводу предыстории того, почему я все-таки решил отказаться от ВШЭ, тут дело такое, что как-то раз я был в моем месяце на ВДНХ, в медиатеке. После основного мероприятия мы пошли, практически все, кто мог, в том числе я, в паб. И я там сидел, общался со своими, приятелями, коллегами. В общении я поговорил как минимум с парой людей, которые были так или иначе связаны с теми, кто имел прямое отношение с ВШ, и мне сказали, что, там, как бы, просто в основном упор делается на вот этот круговорот денег с точки зрения платников, да, те, кто на платном учится, и меньше там уделяет образованию. Ну, для меня лично это был такой, знаете, тревожный звоночек, такой маленький тревожный звоночек. И я решил для себя, что надо что-то делать. И как раз в момент нашего вот этого разговора мы начали поговорить о курсах, что курсы более целесообразны, и времени нужно меньше, платить меньше, ну и больше знаний. Вопрос еще, какие курсы, да, это отдельная тема. Вот, и я, как бы, размышляя, там, в течение потом дальнейших нескольких суток, я подходил к мысли, что ВШЭ это не мое. И я шел в ВШЭ не для ВШЭ, а для какой-то гарантии знаний. Я как-то взвесил и понял, что мне не обязательно ВШЭ, тем более, что это не решает вопрос с армией той же. Вопрос с призывом у меня он решается отдельно и своим чередом, но вот подошел к мысли, что курсы важнее, чем поход в институт. Вот. Хотя, честно сказать, сейчас пока небольшая возня с программами, тут как бы проблемы с лицензиями возникают, все такое. Но вопрос решается, посмотрим, что из этого выйдет. Я, в принципе, тут так думаю, как раз после того, как я освобожусь из диспансера, как минимум, наверное, то есть это 50 на 50, может быть, посещу какое-нибудь мероприятие одно лето, например, ВК-фест, который будет в Москве 16-18 часов, какой-нибудь из них попасть. Было бы там прикольно провести время, хотя бы там, для себя одного как-то. Но было бы прикольно, если с кем-то я бы пошел. Но так, в принципе, я бы не против с кем-то провести вот так время, или одному как-то этим летом. Вот. И было бы здорово, если кто-нибудь из вас написал в комментарии и предложился мне, может быть, мы как-нибудь заранее подоговорились и где-нибудь в июле-августе провели бы разок время. А еще у меня как бы 4 августа день рождения, напоминаю, может быть, кого-нибудь из вас я смогу позвать в этот день. Но было бы здорово, что не только 4 августа, можно было кого-нибудь любой из июля-августа дней кого-нибудь привлечь и вместе провести время, поболтать. Кого-нибудь со школы, например, да. Ну, как вы заметили, у меня появился Даймон на канале, наконец-то. Возможно, здесь прямо сейчас даст какой-то комментарий, не знаю. Хочу снова поблагодарить тебя за то, что ты сделал меня частью своего канала. Спасибо, Даймон. Немножечко про Даймона скажу, блог. То есть это как бы такое дополнение к вот этой части блога, видео, или с блога, напутствий. И мы его с Даймоном, как бы, эту тему напутствия развиваем отдельно. Так что я думаю, это прикольно. В конце концов, такой интересный эксперимент. Да, но еще отмечу, что все-таки Даймон это и я и Даймон, я и Глеб. Просто такая форма игры есть, можно сказать. У меня есть свое такое произведение, стол пишется, или уже написано. Сложно сказать, оно пишется на ходу, но оно как бы завязано на моей жизни, такое с таким символизмом. Вот, и там Даймон тоже присутствует, и он как бы эту тему я развивал все время. И как-то раз подумал все-таки, не добавить ли своего Даймона в свой канал. Это было бы круто, так что мы с ним там проводим время. Да, разумеется, это может звучать немножко странно, что как это, типа, это что же, акт шизофрении, да? Не, это просто
Это тот же я, просто как бы, мы оба, как бы я и Даймон, это две такие условные сущности. Условно, это вот я социальная сторона сущности, а Даймон это все-таки рациональная такая духовная составляющая. И мы вместе составляем единое вот целое. Вот. Надеюсь, с этого момента я уже не выгляжу каким-то шизом. Ладно, конечно, шучу, все нормально. Я все понимаю, что есть Даймон, кто есть я, так что ничего страшного. Вообще, давайте я расскажу вам по поводу лета, как оно у меня проходит. Как бы лето проходит, так сказать, спокойно, слаженно. Может быть, я посвящу как минимум пару видео, связанных с этим летом. Вот. В том числе про июнь месяц, потому что было кое-что, о чем можно рассказать в архивидеос. Насчет зарабатывания денег, в связи с тем, что я берусь за курсы, и в связи с тем, что мне возникают накладки, и с точки зрения с загадочной ситуацией с бизнесом и с вот этой подработкой, у меня непонятно, я решил все же вложиться в себя и вот как бы идти в сторону курсов. Мне нужен как минимум год, чтобы к следующему условно лету я смог себя уже по специальности продвинуть. Конечно, еще будем смотреть по ситуации, жизнь покажет, это время покажет, как говорится. Вот. Но я себе целью поставил сначала себя повысить квалификацию в саунд-дизайне и уже реально зарабатывать. Мне нужны навыки. Конечно, деньги это круто, но, как сказать, всему свое время. Я думаю, в этом году с деньгами пока я буду попроще. Пока я живу с близкими, они мне помогают, чем могут, я помогаю им. Но при этом я стараюсь сам не отлынивать и протаптывать свою тропинку, дорожку и двигаться вперед, потому что это необходимая часть жизни. Наверняка вы спрашивали, где бункер Амнезия. Я выяснил, что это ранняя версия, и она выйдет где-то во второй половине этого года в полной версии. Так что посмотрим по ситуации. Но так было бы здорово пройти ее. Такая же ситуация с Outlast Trials, я думал, пройти, но оказалось, что это ранняя версия. Тоже жду полную версию. По-моему, она в конце года выходит. То есть еще одна хоррор-игра. Кстати, важная тема. Я думаю, этим летом вместе с Кириллом, мы это сейчас обсуждаем, все делаем, и уже делаем первые шаги. Мы хотим, на фоне того, что я делал для ВШЭ, вот творческий конкурс, свой проект, придумал идею, я этим самым вдохновил однажды Кирилла. Возможно, я это говорил, возможно, нет, но повторюсь. Кирилл вдохновился этой идеей и даже раньше меня начал разрабатывать игру. Он отвечает за движок, за код, а я отвечаю за составляющие, то есть за лор, за визуал. Вот. Эта игра будет посвящена нам обоим, и она будет связана с... сделана по мотивам наших, так сказать, игровых похождений, во что мы играли, и по мотивам них будем делать уровни, всякие игры. Посмотрим, что из этого выйдет, но попытать счастье стоит. Но если выйдет прям вот игра полноценная, вот прям будет, это прям вообще это будет шикарно. Но кто знает, так как бы рассчитываем на лучшее, и будь что будет в этом отношении. Не более чем мое предположение, может быть, после этого видео будут какие-то еще парочку видео, но в любом случае обязательно должно выйти вот это короткое видео, которое оповещает о том, когда я уже ложусь. Вот. Я, наверное, все рассказал. Давайте начнем с напутствия. Какую бы тему стоит поднять в этот раз? Давайте начнем с банального. Лето. У многих из нас лето воспринимается как возможность на фоне остальных времен года как-то зажить. То есть лето, оно такое для многих основное время года, и оно связано с большими какими-то изменениями, встречами, со свободой, да, как бы каникулы, да, отпуска. Но я, возможно, что-то о таком говорил уже на канале здесь, но у себя в блоге. Но я скажу так, что банальную вещь скажу, но как бы напомню, что в любое время года можно быть и свободным, и отпуска иметь какие-то, да, отдыхать, независимо от того, какие у нас ограничения присутствуют по времени, по делам. Просто надо каждый день уметь вырабатывать в себе, какие бы обстоятельства в жизни ни были, вырабатывать в себе стремление к самой жизни. Вот как раз я вышел на улицу, считайте, то же самое. Вот сегодня я немножко так раздраженный был из-за того, что у меня никак не решался вопрос с программой, которая мне нужна по курсу, а ее приходится приобретать самостоятельно, индивидуально, без помощи курса. То есть это с учетом того, что я еще не оплачивал. Вот.
пока. В общем-то, сегодня пока еще не решился вопрос с курсом как таковой, то есть потому что я не смог найти нормальную пиратскую версию. Я вот сидел, попытка за попыткой, я начинал раздражаться. И вот я, короче, ну, вообще-то я должен был поехать по делам совместно с близкими, но внезапно поездка не состоялась в силу объективных причин, и я подумал, раз я уже одетый, почему бы не воспользоваться и не прогуляться. А следом я начал думать, а не заснять ли я вот это видео как раз. Я хотел бы отметить такую проблему у меня. Кто-то из вас подмечал это видео? У меня, как бы сказать, есть такая проблемка. Я часто путаюсь в мыслях. Когда я что-то хочу сказать, я мешкаюсь, чувствую себя нерешительно. Но вообще хотел сказать, что это нормальное дело. Хотя, если вспомнить мое первое видео, я там вообще стеснялся. Первое видео вообще у меня в ВКонтакте, которое первое видео по блогу, которое еще года 3 назад снимал, еще в 2020-м. Когда я вообще все это начинал, эту блогерскую деятельность. Я там вообще путался. Кстати, смотрите, как красиво. Красота. Я, в принципе, так устроен, что когда приходится делать что-то вот прямо сейчас, во время записи, я немножко так вот робость у меня. Но я это говорю не просто, чтобы как бы подметить, что у меня, да, а хотел бы сказать вам, что наша неопытность, она порой является ключиком в сторону некого движения вперед по жизни. И как бы вырабатывая их, эти наши, может быть, недочеты, какие-то проблемки, какие-то, да, вещи. Как бы, ну, когда у нас возникают такие траблы, это нормально. И даже когда мы не сразу находим решение, это тоже, как бы, просто надо двигаться, и все. Я тоже как бы работаю над своим, так сказать, даже сейчас, да, я вот говорю, мне трудно бывает. Тем более, что я на ходу, я не привык так списывать, но тем более я тренирую себя. Короче говоря, наши препятствия — это одновременно и наши как бы, рельсы на пути к жизни. И когда на нашем пути появляется препятствие, не лишним сначала задуматься о собственном пути жизни, а потом сразу же приняться за дело и продолжать искать путь. Порой именно в препятствиях нашей жизни присутствует именно этот элемент продолжения пути. Его надо просто раскрыть, найти его. Как в одном фильме говорится, бороться искать, найти и не сдаваться. Это, по-моему, до Капитана было, да. Бороться искать, найти и не сдаваться. Очень подходит как раз к тому, что говорю. Даже когда вы запинаетесь, как вот я, или когда происходит что-то, что заставляет вас робить. Нормально, надо просто работать над собой в этом отношении. Продолжайте. Не бойтесь жить. Жизнь нам на то и дана, чтобы учиться этому. Это важный инструмент в нашем самопознании, в гармонии с целым. Знаете, я вот немножечко сейчас так иду, я немножко себе напоминаю, собственно, этого идущего к реке. В каком-то смысле. А я идущий своей дорогой в этом плане. Просто. Как и все мы. Мы идем все своей дорогой. Вопрос лишь в том, не просто куда мы идем, а в том, кем мы придем. Через какие изменения мы пройдем, чтобы прийти из точки А в точку Б. И это даже важнее, чем просто добраться до намеченной точки. Когда мы видим наш дом, ну это если что не мой дом, ну так, условно, дом. Когда мы видим свой дом, когда мы возвращаемся в него, мы радуемся, мы наслаждаемся тем фактом, что мы наконец-то после длительных путешествий мы вернулись к себе в родной край. Но самый главный дом — это тот, который внутри нас. Дом — это прежде всего мы и те близкие люди, которые его составляют. В том числе и питомцы домашние. Они тоже составляют непосредственно нашу жизнь, как близкие нам существа. Знаете, что я считаю самым главным в жизни, пожалуй, вот для внутреннего составляющего жизни? Это прежде всего покой. Внутренний покой,
которой многим так нам не хватает. Жизнь, она сложная штука, и она действительно волей-неволей, но она нас тревожит, избавляет нас от этого внутреннего покоя. Но немаловажно и то, что мы делаем со своей стороны, чтобы этот покой был. И чем больше и качественнее мы делаем шаги в сторону внутреннего спокойствия, тем здоровее и лучше становится наша жизнь. Тем более она проходит в равновесие. Тем больше это жизнь, а не просто присутствие в ней. В жизни всегда встречаются сложности на пути. Всегда. Но главное это то, что мы идем, продолжаем свой путь, преодолевая их, достигая все новые и новые вершины. Так же, как и я. Так же, как и я в этот день. В той или иной среде мы можем казаться чужим для других и даже для себя. Но второе это даже хуже, чем первое. Первое мы не можем определять, потому что это все-таки мнение людей. А вот то, что мы для себя кажемся чужими, то, что это допускаем, ладно, если это по естеству происходит, но страшно, когда мы ничего не делаем для того, чтобы убедить себя в обратном. Но вот надо быть как вот этот дуб. Через ту и через однотонность он пробивается и показывает, и, пожалуй, прежде всего самому себе, что он именно дуб, а не туя. Вот так же мы. Мы должны показывать, что мы — это мы. Прежде всего для себя, а не для кого-то. Вообще жизнь нужно ценить. Банальная истина, но жизнь надо ценить. Она может быть сложным, она может быть запутанной. Мы можем 100 раз погружаться в эти заботы и беды, если это именно беды. Но жизнь, она вокруг нас. Как бы мы строим мосты в жизнь, но жизнь, она вот она. Надо в этот день, если есть такая возможность пользоваться ей. Вот в этот момент я вспомнил вот одну интересную тему, которую, возможно, думал поговорить о жизненных сюрпризах. Что я имею в виду под этим? Я к тому, что, по крайней мере, я на своем жизненном опыте в последнее время убеждаюсь в том, что жизнь, она порой так непредсказуема бывает, что она бывает непредсказуема в хорошем смысле слова. Что-то происходит, и тут же возникает нечто, что нас потом очень сильно радует. Внезапно, да? Что-то объявляется или что-то такое, что-то решается внезапно, да, или внезапное какое-то мероприятие, да. Вот, например, приведу какой-нибудь пример из своей жизни, у меня такой был не раз. Например, брат, да, он там приглашал меня куда-то погулять, а потом оказывается, что мы пошли в одно место, потом в другое, третье, и оказывается, что, этот день такой крутой, даже больше, чем ожидалось. И такие моменты тем более стоит ценить, я считаю. Тем более, когда жизнь преподносит такие приятные сюрпризы. Мой канал — это прежде всего возможность показать себе и вам, что жизнь штука прекрасная. Да, в мире происходит много чего злого, и даже с точки зрения политической арены вы сами видите, что происходит сейчас. Но жизнь продолжается. Мы с вами все боремся за жизнь разными путями. В том числе самыми такими тихими способами, вот как я, например, да. Это тоже борьба. Но борьба, так или иначе, должна быть приятной для нас. Она должна сопровождаться удовлетворением жизни. Главное не впасть в гидонию. Да, если уж наслаждаться, то в меру. Но именно что наслаждаться жизнью. Даже мало. И мой канал, как способ творить, продолжать свой творческий путь, дает возможность мне жить со смыслом. Что-то делать для того, чтобы жизнь казалась полноценной с точки зрения самого себя. Даже если меня мало смотрят, мне плевать на это. Главное, что вы меня смотрите. Главное, что эти слова вы слушаете и вникаете. Это здорово.
Напоследок хочу сказать, я об этом говорил, но пока этого еще не случилось, но оно случится. Я просто должен лечь в диспансер, как бы либо в самом конце этого месяца, июня, или же в начале июля, но обязательно до окончания весеннего призыва, потому что у меня изначально есть направление на диспансер, и мне, по идее, военкомат, то есть я туда поеду, я просто как есть родственник, который должен в скорое время уйти в армию, служить год. И я пока как бы ему больше уделяю время до 28 числа. После этого он уходит на службу. И как бы я в этом плане могу переключиться спокойно на свой вопрос с призывом. Вот. Потом меня кладут на недельку в диспансер, и я в это время думаю, точнее перед этим я думаю выложить как минимум вот видео небольшое, коротенькое, где объявляю, что я уже ухожу, там на следующий день, да, в диспансер ложусь. Вот, и объявляю, что в течение недели или с лишним меня не будет, да, на канале. В крайнем случае, если что-то пойдет не так, если там военкомат откажет, да, ну я буду решать в дальнейшем этот вопрос, но так что-нибудь придумаю для канала. Так просто не пропаду с ним. Ну а так, после диспансера, после того, как я должен получить вот эту свою нужную категорию, то есть которая освобождает от службы в мирное время, я после этого возвращаюсь и продолжаю канал. Буду дополнять новыми видео. Такими не менее классными, как у нас вот с Кириллом Геймерстаффа недавно, да. Майнкрафт вернулись, прям как играли. Круто. Возможно, в этом месяце это или почти, или последнее видео на канале. Нужно вложиться в график, успеть такой, там еще впереди ряд обстоятельств. Мероприятие у меня еще будет, которое должен посетить. Побывать. Вот. Ну и, собственно, с родственниками побыть своими. Я на всякий случай не называю, какой именно родственник, ну так, мало ли. Спасибо за просмотр и увидимся в Телеграме, может быть, наверное, все-таки. Потому что я Телеграм буду вести, пока буду в диспансере. Так что канал будет, как бы сказать, в течение недели, пока буду в диспансере, как бы на заморозке. Но будет Телеграм, в котором постараюсь вести, если не подведет меня интернет. А так, спасибо за просмотр и еще обязательно увидимся. Увидимся в следующем видео и увидимся в Телеграме. Давайте. Удачи вам. Чтобы все было хорошо. Есть такое слово, разнообразное по своей сути, жизнь. Но есть еще один смысл этого слова, тот, который придаете вы сами для себя. И это главное. И все-таки приятно порой сказать себе: я дома.